Разоблачены участники еврейской террористической организации. Под маской благородных врачей они преднамеренно, злодейски подрывали здоровье вождей партии, желая убить их и захватить власть в Советском Союзе. Народ с гневом и возмущением клеймит преступную банду евреев-убийц и их иностранных хозяев. Ай, быстрее выжимай! Держи! Шваброй! Держи! Ай! Что, вражина сионистская, признаешься? Сколько твой папаша отравил? Мой папа никого не травил! Вот! Стой! Кувалда в учительской, больше никого. Стой на стреме! Дай ему в рожу плюну. Держите! Стой! Я плюну. Держите. Ой. Так! Это что здесь происходит? Я спрашиваю, что здесь происходит? Кто? Ты? Ты понимаешь, кого ты плюнул? Ты знаешь, что за это? Родителей завтра к директору, а тебя вон из школы. И на этом для тебя все не закончится. Ой. Клавдия Ивановна. Что, Клавдия Ивановна? Это он не плюнул. Он чихнул. Как чихнул? Он простуженный. Вот и чихнул. Случайно. Все видели. Будь здоров. Ну, знаете,
получается, евреи не враги? Нет, получается, наш Абрам не еврей.